Приветствую вас на моем канале Камины Печи Севастополь. Вот камин угловой в беседке при доме. Закончил. Также колонны. Вот. Здесь колонны специфические. Здесь оставлено место под огромные окна. Стекла, двери, как они будут раздвигаться. Металлопластиковые, красивые, высокие. Все. Но колонны имеют тоже свою и функцию, и красоту. Вот. Бра будут висеть. Там я заложил. Тоже есть. Вот. Ну, к камину переходим. Камин угловой, у него своя стенка внешняя. Вот. Соли выступают, они уходят потом, соли не будет. Камин будет пропитываться, эффект мокрого камня, пропитка или лак для камня. Будет красиво. Все. Это несгораемая поверхность перед камином. Высота у него такая для пола. Пол здесь будет подходить почти вровень с кирпичом, где-то вот на 2-3 сантиметра, может ниже, не больше. Все остальное будет здесь подниматься по задумке. Все. Значит, это стиль английский называется, то есть с пола сразу идет топочка, в ноги сразу тепло. Вот. Ну и соответственно у нас задвижка здесь. Вот, открыто для проветривания, просушивается. Закрыл, открыл. Все красиво. Стеночка тоже декоративная, имеет свою высоту для бра. Вот, там будет тоже светильник висит. Все отлично. Вот такая будет красота. Вот под старину. Это феодосийский камень бутовый. Вот и такое изделие можно из него сделать. И такое, скажем, тоже. Вот так вот. Здесь будет огромный проем. Вот тут, в этой стороне, не хочу снимать просто. Огромный проем. Раздвижные окна или двери. В общем, до пола окна будут. Ну вот так. Вот так как-то. Вот так. Это мое изделие. Камин угловой.